Такого маленького города много, но понимаете, здесь в чем вообще разница? Каждый визажист у него есть определенные. Да? определенная техника, в которой он работает. Можно сказать, почерк. Просто часто, когда приходят клиенты ко мне, да, они смотрят на мою страничку, они смотрят на мои работы и они э, понимают, что я могу им дать и какой макияж у них будет, в принципе. И так и каждому э, э, визажисту, когда идет клиент, он смотрит на, ее, на его работу и понимает, его это или не его. Э, поэтому у всех разный почерк у нас в городе. и Каждый э, делает разные макияжи. Хотя практически одними теми продуктами продуктами да, косметическими, но совершенно разные образы получаются. И я в основном а, делаю полный образ. Ну, то есть не, не просто пришел клиент, сказал, я вот хочу такой макияж. Нет, мне нужно понять, куда он идет, в чем он будет одет, какая у него будет прическа, какие аксессуары в плане м -м -м, там сережки, браслет, еще какого это все оттенка, чтобы а, в конечном итоге это был красивый полноценный образ.